3 часа ночи стук в дверь разорвал тишину моей квартиры, как выстрел в темноте, от которого сердце сжимается в кулак. Я вскочила с постели, босиком, в одной ночной рубашке, и бросилась к двери, потому что в нашем доме на окраине Москвы такие стуки никогда не сулят ничего хорошего. То пьяный сосед из первого этажа, то сирена скорой за окном. Но когда я распахнула дверь, передо мной стояла не тень из прошлого, а моя соседка Анна, растрепанная, с глазами, полными безумного ужаса, 2 детьми, вцепившимися в ее ноги, и 2 потрепанными чемоданами у порога. Она толкнула их внутрь и прошептала: «Возьми их, Лариса, умоляю, сейчас же, он меня убьет, если узнает». Я замерла, уставившись на эти чемоданы, как на бомбы с часовым механизмом, потому что в тот миг поняла, это не просто просьба, это приговор, который перевернет мою жизнь, вырвав из меня все те тайны, что я прятала глубже, чем могилу моего покойного мужа. Я всегда считала, что моя жизнь в этой обшарпанной хрущевке на улице Краснопролетарской — это тихая гавань после бури. После смерти Сергея 5 лет назад я научилась жить одной, в ритме московских зим, где снег за окном заглушает воспоминания, а чай с ромашкой по вечерам лечит душевные раны. Я работала бухгалтером в маленькой конторе на Арбатской, где цифры не лгут, в отличие от людей, и возвращалась домой к 7, чтобы посмотреть, ввести и уснуть под звуки далекого метро. Соседи. Они были фоном: пожилая бабушка из 47-й с ее вечными жалобами на давление, парень из 52-й, что курил на лестнице, и Анна из 49-й, молодая, шумная, с мужем, который выглядел как типичный русский медведь, широкоплечий, с бородой и взглядом, от которого мурашки по коже. Анна переехала 3 года назад с сыном Костей, тогда еще малышом, и новорожденной дочкой Соней. Ее муж, Виктор, работал шофером на грузовике, развозя грузы по Подмосковью, и возвращался редко, но когда возвращался, дом трясся от их ссор. Я слышала все сквозь тонкие стены: крики, хлопки дверей, иногда плач детей, который эхом отдавался в моей пустой квартире. «Ты опять с кем-то глазела на рынке?» Рычал он, а она в ответ визжала: «Да пошел ты, алкаш!» Я не вмешивалась. Зачем? У меня свои шрамы. Сергей бил меня не руками, а словами: «Ты бесполезна, Лариса, как старая ваза на полке», и в конце концов ушел к той, что была моложе на 20 лет, оставив меня с долгами и разбитым сердцем. После его смерти от инфаркта, ирония судьбы, сердце не выдержало собственной злобы, и я поклялась: больше никаких мужчин, никаких драм. Только тишина. Но в ту ночь тишина кончилась. Дети ввалились в прихожую, Костя, лет 5, сжимал в кулачке плюшевого мишку, а Соня, трехлетка, хныкала, потирая глазки. Анна стояла на пороге, в плаще, пропитанном дождем, волосы мокрые, прилипли к лицу. «Лариса, сестра, пожалуйста». «Виктор». «Он точь». Голос ее сорвался, и она всхлипнула, оглядываясь через плечо, будто ожидая, что он вот-вот выскочит из темноты лестничной клетки. Я схватила ее за руку, холодную, дрожащую, и втащила внутрь, захлопнув дверь. Сердце колотилось, как паровоз в груди. «Что случилось? Куда ты собралась с детьми посреди ночи?» Прошептала я, включая свет в коридоре. Лампочка мигнула, осветив хаос, чемоданы раскрылись, из одного вывалились детские пеленки, из другого — пачка сигарет и бутылка коньяка. Анна опустилась на стул, прижав ладони к лицу. Дети замерли, глядя на меня большими глазами, Костя с любопытством, Соня со страхом. «Он меня бьет, Лариса. Уже год. А сегодня?» Сегодня он сказал, что убьет, если я не вернусь с работы вовремя. Я не выдержу больше. Возьми их, пока я разберусь. У меня билет на поезд в Питер, к сестре. Там меня спрячут. Я уставилась на нее, чувствуя, как мир качается. Взять детей. Меня, одинокую женщину без собственной семьи. В моей голове вихрем пронеслись воспоминания. Сергей, который ненавидел детей соседей, крича «не плодите нищету», моя мать, что бросила меня в детдоме ради лучшей жизни, и я сама, бесплодная, как осеннее поле, по словам врачей. «Анна, ты с ума сошла? Я не нянька.
У меня завтра отчет, работа. И Виктор. Он же узнает. Она вскочила, схватив меня за плечи. Ее ногти впились в кожу. Ты не понимаешь. Он уже звонил своей бывшей, сказал, что заберет детей силой. А я боюсь за них. Костя вчера спросил: «Мама, почему папа кричит?» Я не могу так больше. Слезы катились по ее щекам, смешиваясь с потом и дождем. Я посмотрела на детей, Костя уже ковырял в носу, Соня чмокала пустышкой, и что-то сломалось во мне. Может, жалость. Может, эхо собственной боли. Ладно, выдохнула я, оставайтесь. Но только до утра. А потом? Потом подумаем, точь. Анна бросилась мне на шею, бормоча: «Спасибо, родная, я вернусь скоро, обещаю». Она поцеловала детей, сунула Косте в карман конфету и выскользнула за дверь, как тень. Я осталась с ними, с этим внезапным грузом, который казался тяжелее тех чемоданов. Уложила Соню на диван, завернув в плед, Костю, на коврик у телевизора с мультиком про Чебурашку. Они уснули быстро, утомленные, а я сидела на кухне, куря сигарету за сигаретой, глядя в окно на огни Москвы. Дождь стучал по стеклу, как пальцы призрака. Что я наделала? Виктор, он не просто муж, он монстр. Я видела синяки на руках Анны, слышала, как он ломает мебель. А если он придет за ними? Или за мной? Часы показывали 4. Я налила себе валерьянки, но руки дрожали. Вспомнила, как месяц назад Анна зашла ко мне с пирогом, Лариса Ивановна, за солью. Мы болтали, и она вдруг заплакала. «Ты сильная, ты одна выстояла. Научи меня». Я отмахнулась: «Сильная. Я просто мертва внутри». Но теперь эти дети спали в моей квартире, и их дыхание заполняло пустоту, которую я так берегла. Утром я отвезу их в садик Анны. Позвоню в полицию. Нет, она просила не вмешиваться. Только присмотри, пока я в Питере. Сколько это, пока? Неделя. Месяц. К 5 я задремала за столом, но сон был кошмарным. Виктор врывается с топором, дети кричат, а я стою, парализованная, как в ту ночь, когда Сергей умирал на полу, и я не смогла даже вызвать помощь Таймли, потому что боялась его последних слов. Проснулась от плача Сони, она звала маму. Я взяла ее на руки, качая, шепча: «Тетя Лариса здесь, все хорошо». Но ничего не было хорошо. Это был только начало. Утро принесло новые стуки, не в дверь, а в мою душу. Утро ввалилось в квартиру серым светом, пропитанным московским смогом и туманом от Невы. Нет, от Москвы-трики, но казалось, будто вся тоска Питера уже просочилась сюда. Я проснулась с гудящей головой, Соня на руках, Костя, свернувшийся калачиком у моих ног. Часы показывали 7, а я должна была быть на работе к 9. «Вставай, маленький», — потрепала я Костю по волосам. «Пора умываться». Он открыл глаза, моргая, и вдруг спросил: «А мама где?» Она вернулась. Сердце сжалось. Мама в командировке, скоро вернется. А мы с тобой позавтракаем кашей. Дети были как губки, впитывали все, не задавая лишних вопросов, но их молчаливые взгляды жгли. Я сварила манку, намазала бутерброды маслом, последние из холодильника, и включила радио, где Леонид Утесов пел про синий платочек, чтобы разогнать тишину. Костя ел жадно, Соня мазалась, но улыбалась мне, первая трещинка в моей броне. «Тетя Лариса, а у тебя есть дети?» — спросил он вдруг, и я поперхнулась. «Нет, солнышко. Только кошки в детстве». Ложь. У меня не было даже кошек, Сергей их ненавидел. А почему? Настаивал он. Потому что жизнь, как река, иногда течет не туда. Глупый ответ, но он кивнул, словно понял. Выпроводила их в садик, адрес знала от Анны, она хвасталась лучшим в районе.
Автобус номер 119 вез нас через пробки, дети прижались ко мне, а я думала, что скажут воспитательницы. «Где мама?» Но они приняли, тетя Лариса, бабушка Анны, соврала я, и ушла, чувствуя себя воровкой. На работе ад. Начальник, старый хрыч по имени Иван Петрович, орал: «Где отчет по кварталу, Лариса Семеновна? Вы что, на курорте?» Я кивала, стуча по клавиатуре, но цифры плыли. В обед позвонила Анна, голос надтреснутый, из Питера. «Все хорошо?» Виктор не звонил. Я устроилась на подработку в кафе, сестра приютила. Еще неделю, родная, не больше. «Хорошо», — солгала я, — «дети в садике едят». Но внутри кипела: неделя. Моя квартира — не приют. Вечером забрала их, купила в пятерочке пельмени и йогурт на последние деньги. Дома сюрприз. На двери записка: «Где Анна?» «Дети мои». Виктор. Почерк корявый, как его кулаки. Я разорвала ее, но сердце ухнуло. Впустила детей, заперлась на 2 замка, включила телевизор погромче, сериал про бедную Настеньку, где героиня страдает от ревнивого мужа. Костя заснул на диване, Соня, у меня на коленях, ее дыхание теплым ветерком ласкало шею. Я гладила ее волосики, и слезы навернулись. Почему не я? Почему судьба обделила меня этим теплом? Ночью не спала. Лежала, прислушиваясь к шорохам. В 2 часа стук. Не в дверь, а в стену. Из 49-й. Виктор. Он колотил, крича: «Анна! Сука, где ты?» Голос его был как гром, пьяный, злой. Дети проснулись, Соня завыла. Я прижала их к себе. ТСС, сказка. Жил-был волк, но добрый. Костя шепнул: «Папа волк?» Я кивнула, и это было правдой. Стук затих к 3, но я не сомкнула глаз. Утром следы на двери, царапины, будто когти. Позвонила Анне: «Он знает. Приезжай». «Не могу, Лариса. Он следит. Пожалуйста, еще пару дней». Ее голос дрожал. Я согласилась, но внутри росла ярость на нее, на него, на себя. Дни слились в рутину ада. Утро, садик, работа, где коллеги шептались: «Лариса с детьми?» Не иначе, любовник бросил. Вечер, ужин, купание, сказки. Дети привязывались, Костя рисовал мне семью, 3 фигурки, держащиеся за руки. Соня звала «Мама Лариса». Это ранило и исцеляло. Но Виктор не унимался. Цветы у двери, увядшие розы с запиской «Вернись, прости». Потом звонки на работу: «Скажи Анне, что я люблю». Я блокировала номер, но он находил новый. Однажды вечером, возвращаясь с детьми, увидела его у подъезда, огромный, в куртке, с бутылкой в кармане. «Где они?» — прорычал он. Я прижала детей: «Не подходи. Или милицию вызову». Он засмеялся: «Ты? Старуха. Анна моя жена, дети мои». И ушел, но взгляд его, как нож. Той ночью я не спала, обнимая детей. Вспоминала свою молодость, любовь к Сергею, свадьбу в Загорске, мечты о детях, разбитые его изменой. «Ты недостойна», — говорил он. А теперь? Я достойна. Анна вернулась через 4 дня, бледная, с синяком под глазом. Сестра не пустила, пришлось ночевать в вокзале. Она обняла детей, но Костя отстранился, мы с тетой Ларисой. Она заплакала. Я стояла в стороне, чувствуя пустоту. «Все кончилось?» Спросила. «Пока да». «Спасибо». Но я знала, это не конец. Виктор ждал. И моя тайна, та, что я прятала даже от себя, вот-вот вырвется. Прошла неделя,
и жизнь вроде вошла в колею, фальшивую, как московский рассвет в ноябре, когда солнце едва пробивается сквозь смог, обещая тепло, а дарит только холод. Анна вернулась к рутине, работа продавщицей в «Магните», дети в садик, но вечера ее — сплошной шепот по телефону с Виктором. «Да, милый, прости. Я люблю тебя». Я слышала сквозь стену, и каждый раз кулаки сжимались. Дети проводили у меня больше времени, после садика Костя стучал в дверь. «Тетя Лариса, поиграем». Соня тащила куклу. Моя квартира ожила, рисунки на холодильнике, крошки на ковре, смех, который эхом отдавался в пустых комнатах. Я учила Костю считать до 100, Соню — петь, Катюшу. «Ты как бабушка, но добрая», — сказал он однажды, и я улыбнулась, но внутри кольнула. «Бабушка? Мне 45, а не 60». Но трещины росли. Виктор не исчез, слал цветы, звонил Анне, однажды даже принес игрушки детям через меня. «Передай, что папа скучает». Костя взял машинку, но Соня спряталась за моей спиной. Анна колебалась. Он изменился, Лариса. Обещает бросить пить. Я молчала, но видела, синяки на ее запястьях не исчезли, просто спрятались под длинными рукавами. «Не верь», — сказала я наконец, за чаем. Мужчины как волки, один раз укусили, навсегда шрам. Она кивнула, но глаза ее были далекими. «А ты? Ты никогда не прощала Сергея?» Вопрос ударил, как пощечина. Я рассказала, впервые, о побоях словами, о его любовнице, о ночи, когда он умер, а я стояла, парализованная страхом. Я убила его, Анна. Не руками, но... Не позвала помощь вовремя. Она обняла меня. Ты выжила. Это сила. Сила. Может. Но та ночь изменила все. Была суббота, дети у меня на ночевке, Анна на свидании с подругой. Мы пекли блины, смеялись, когда тесто прилипло к потолку. Костя нарисовал нашу семью, я, он, Соня, даже собаку добавил. «А мама?» — спросила я, мама с папой. Сердце сжалось. В 10 вечера стук в дверь. Неосторожный, а требовательный. Я открыла, Виктор. Пьяный, глаза налиты кровью. «Где дети?» Анна сказала, они здесь. Я загородила проход, уходи. Они спят. Он толкнул меня, не сильно, но я ударилась о косяк. Дети проснулись, Костя закричал, «Папа, не бей тетю». Все завертелось. Виктор ввалился, схватил сына. «Пойдем домой, щенок». Соня выла, я бросилась на него, царапала, била кулаками. «Отпусти». «Зверь». Он отшвырнул меня, как тряпку, и я упала, ударившись головой о стол. Кровь потекла по виску, мир поплыл. Но ярость вспыхнула, как в ту ночь с Сергеем, только теперь не страх, а месть. Я вскочила, схватила с полки нож для хлеба, старый, тупой, но в руке он казался клинком. Еще шаг, и я зарежу. Заорала я, голос мой был чужим, хриплым, как у ведьмы из сказок. Виктор замер, глядя на нож, на кровь на моем лице. Костя вырвался, прижался ко мне. «Тетя Лариса, не надо». Он отступил, бормоча, «Ты сумасшедшая». Я просто хотел. И ушел, хлопнув дверью. Я опустилась на пол, нож выпал, дети обняли меня. Соня гладила щеку, больно. Я заплакала, впервые за годы. Нет, солнышко. Теперь не больно. Вызвала Анну, она примчалась, бледная. Что случилось? Рассказала. Она села, закрыв лицо, я виновата. Думала, он изменился. Мы говорили до утра о боли, о прощении, о том, как женщины в России вязнут в этом болоте, как паутина. «Уходи от него», — сказала я, — «бери детей и беги. Я помогу». Но утро принесло бурю.
Виктор подал в милицию, жена пропала, соседка прячет детей. Полицейский, молодой парень с усталым взглядом, пришел в 10. Гражданочка, где семья? Анна солгала. Я здесь, просто ссора. Но он ушел с предупреждением. Вечером звонок от моей сестры из Тулы. Лариса, ты влипла? Слышала от общих знакомых. Как? Сплетни разлетелись, как снег в метели. Работа, шепотки, Лариса — похитительница. Я держалась, но внутри трещала. Дети чувствовали, Костя капризничал, Соня не спала. Однажды ночью она проснулась в истерике. «Папа монстр». Я качала ее, шепча, «Монстры боятся света». Но кто осветит нас? Кульминация назревала. Анна решила, уезжаем. В Питер навсегда. Виктор подпишет развод. Я помогла, собрала вещи, купила билеты на электричку. Прощание было горьким, дети плакали, обнимая меня. «Ты наша вторая мама», — сказал Костя. Анна сунула конверт, «Для тебя». На память. Утром они ушли, тихо, под дождем. Я стояла у окна, глядя, как поезд уносится в туман. Пустота вернулась, но теперь с эхом их смеха. Виктор пришел вечером, трезвый, сломленный. Где они? Я молчала. Он сел, заплакал, и я не хотел. Просто. Потерял контроль. Впервые не монстр, а человек. «Иди», — сказала я, — «найди себя». А их? Отпусти. Но твист ждал за углом. Ночью звонок от Анны, Лариса. Конверт. Там не деньги. Это твое письмо. От Сергея. Как ты нашла? Я замерла. Конверт. Я открыла, внутри письмо, пожелтевшее. Лариса, прости. Я был трусом. Дочь наша. Она жива. В детдоме под Москвой. Ищи. Сергей солгал. У нас была дочь. От стресса, от удара. Я рухнула на колени. Все перевернулось. Письмо лежало на столе, как бомба с севшим механизмом, тикает тихо, но вот-вот взорвет все к чертям. Руки дрожали, когда я разглаживала бумагу, почерк Сергея, знакомый до тошноты, с завитушками на «Р», как на его фальшивых обещаниях. Лариса, если читаешь это, значит, я мертв. Прости за все. За побои словами, за измены, за то, что сломал тебя. Но дочь. Наша Маша. Родилась в 98-м, я сказал, что выкидыш, спрятал в детдом солнышко в Подольске. Боялся ответственности. Ищи ее, если сможешь. Люблю. Люблю. Последнее слово, как плевок. Я сидела часами, перечитывая, пока слезы не размыли чернила. Дочь. Жива. Все эти годы я жила в скорлупе, думая, что бесплодно, а он. Он украл у меня жизнь. Утро было серым, как моя душа. Пошла на работу, механически, стуча по клавишам, но цифры плясали, как черти в вие. Коллеги косились. «Лариса, ты в порядке?» После той истории. Я кивала, улыбаясь фальшиво. В обед звонок в детдом. Голос директрисы, сухой, как осенние листья. Да, Мария Сергеевна Иванова, 27 лет. Жива, здорова. Но усыновлена. Семья в Перми. Документы закрыты. Усыновлена. Моя дочь, чужая. «Могу ли я увидеть?» — прошептала я, — «только через суд». И то, если докажете родство. Суд. В России. С деньгами, которых нет, с прошлым, черным, как ночь. Вернулась домой, пусто. Без детей Анны квартира снова, могила. Позвонила ей. «Анна, я нашла».
дочь. Она ахнула. Сергей? Боже, Лариса. Едем в Питер, здесь юристы. Поможем. Но голос ее был далеким, новая жизнь, новая работа. Виктор. Он звонил. Лариса, прости за ту ночь. Я в клинике, лечусь от алкоголя. Анна. Она права, я был зверем. Я молчала. Человек в нем боролся с монстром, многомерный, как из Достоевского, где каждый грешен, но искупим. «Живи», — сказала наконец. «Ради себя». Но ярость кипела. Вечером поехала в Подольск, электричка тряслась, как мои нервы. Детдом, серое здание, забор с колючкой, дети в одинаковых куртках бегают во дворе. Спросила о Маше, нет, она давно уехала. Хорошая девочка была, вздохнула воспитательница. Усыновили в 2005-м. Семья Козловых, инженеры. Козловы. Чужие. Вернулась в Москву сломленной, но с решимостью, как Раскольников, идущий к старухе, только моя топор, правда. Дни, вихрь. Наняла юриста, старую подругу из конторы, за копейки. Собирала документы, свидетельство о браке, ДНК-тест, кровь сдали в поликлинике на Красных Воротах. Работа висела на волоске, Иван Петрович рявкнул, личное на потом, Семеновна. Но я не слушала. Встретила Анну в выходные, а она приехала на день с детьми. Костя обнял, тетя Лариса, мы скучали. Соня подарила рисунки. «Ты наша навсегда», — шепнула Анна. Мы гуляли по Горькому, осень, листья красные, как кровь, ветер шепчет тайны. Рассказывай ей все. Она плакала. Ты мать. Иди за ней. Кульминация ударила внезапно. Суд в Перми, билеты на самолет, деньги от продажи серебряного кольца Сергея. Прилетела, город серый, как моя душа, Урал вдали, как стена. Маша. Мария Козлова, 27 лет, инженер на заводе. Я увидела ее фото в деле, копия меня, те же глаза, тот же упрямый подбородок. Но она не знала. Судья, женщина с холодным взглядом. Госпожа Иванова, вы бросили дочь. Теперь она счастлива. Зачем тревожить? Адвокат Козловых — акула, мать мертва для нее. 20 лет молчания. Я стояла, дрожа, я не знала. Он солгал. Слезы, крики, вспоминания, Сергей, побои, смерть. Зал замер. Маша. Она пришла. Сидела в заднем ряду, бледная, с мужем, высоким парнем с бородой. Глаза наши встретились, молния. Перерыв. Она подошла. Ты. Правда. Голос, эхо моего. Я кивнула, протянула письмо. Она читала, слезы капали. Почему? Сейчас. Судьба, дочка. Соседка постучала, и все открылось. Она заплакала, обняла. Мама. Слово, как укол. Судья смягчилась, встречи разрешены. Но опека у Козловых. Победа. Полу. Но эмоции — цунами. Вернулась в Москву, обессиленная, но живая. Виктор ждал у аэропорта, слышал. Поздравляю. Он изменился, трезвый, худой. Я помогаю другим. Анна. Мы в разводе, но друзья. Многомерный, не злодей, а сломленный человек. «Спасибо, что не сдала», — сказал он. Я кивнула. Ночь, бессонница, но теперь с надеждой. Месяцы пролетели, как московский снег, вихрем, заметая следы старых ран, но оставляя новые. Маша, Мария, приехала в первый раз в декабре, под Новый год. Поезд из Перми прибыл в Казанский, я ждала на перроне, кутаясь в шарф, сердце, как барабан в Лебедином озере.
Она вышла, высокая, с рюкзаком, волосы в хвост, глаза мои, но взгляд уверенный, как у женщины, что знает вкус свободы. «Мама», — прошептала она и обняла. Не по-родственному, по-настоящему, с дрожью в плечах. Мы плакали, не стесняясь прохожих, а потом пошли в столовую номер 57, борщ, котлеты, разговоры шепотом, о детстве ее в Перми, о Козловых, они хорошие, но... Пустота была, а Сергея, я ненавидела его по рассказам. Она осталась на неделю. Моя квартира, теперь наш дом, ее вещи в шкафу, смех за ужином, прогулки по Арбату, где она фотографировала синие вагоны. «Ты сильная», — сказала она. «Выстояла». Я покачала головой. «Нет, дочка. Соседка твоя тетя сломала стену». Рассказа про Анну. Она приехала из Питера с детьми. Встреча, как в кино, Костя и Соня обняли Машу, как сестру, Анна улыбнулась. Жизнь, драма, но с хэппи-эндом. Виктор. Он звонил. Теперь друг, передавай привет. Я в Новосибирске, помогаю алкашам. Измененный, многомерный, как Россия сама, где грех и искупление сплетены. Но конфликты не ушли. Маша боролась. Козловы, родители. Как отпустить? Ссоры по телефону, крики, слезы. Однажды она уехала в слезах, и я не готова. Я сидела одна, куря у окна, глядя на огни Кремля. Хочется ли мне это? Боль новая, но живая. «Вернись», — шептала в пустоту. И она вернулась, через месяц, с билетом на ПМЖ в Москву. Здесь мой дом. Работа, Вити, квартира в аренду, но вечера, наши, чай, воспоминания, планы. Весна принесла цветы, вишни в Коломенском, где мы гуляли. Анна вышла замуж за тихого инженера из Питера, дети зовут его дядя Коля. «Ты нас спасла», — сказала она на свадьбе. Я танцевала с Машей, вальс из Анны Карениной «Ирония судьбы». Виктор прислал открытку «Гордитесь вами». Хулиган в нем умер, родился человек. Но твист финальный, в письме от детдома, Мария не одна. Близнец. Брат, спрятанный Сергеем в другом приюте. Еще один. Сердце замерло. Поиск в Иваново. Мальчик Миша, 27 лет, механик. Встреча, через полгода, в Москве. Он, копия Сергея, но добрый, сестра. Мама. Объятия, слезы. Семья, полная, сломанная, но склеенная. Теперь я, Лариса, мать, тетя, выжившая. Жизнь, драма, с конфликтами, слезами, но с любовью. Стук в 3 утра открыл дверь, не в ад, а в свет. И я благодарна.